Привет, няни, это канал Михаил Ника. И это вторая часть кошелечков и моджиков. Но сегодня я буду делать большой кошелек с моджиками. Это, знаете, все та же изолента. Мы теперь будем изолировать. Ой, изоленты, я не знаю, как ее называют, вот эту вот штуку. Ну, короче, ее как-то называют. Сейчас мы будем обматывать наш с вами вот этот вот кошелек. И давайте просто мне тут простите. Не люблю, когда отлично публика на меня смотрит. Ну вот, откручиваем, короче, тут-то вот. И заматываем. Блин, я прилепила палец, ребята. О, господи. Человек-катастрофа. На меня катастрофа все ребята в школе называют. Катастрофа. Один раз мы с Амалкой пошли гулять. Ну и... Короче, что-то я отошла от темы. Наматываем. Нам наматывать надо. Причем не так, как сейчас. Это делаю я. Ребята, что-то пошло не так. Я начала хриворукить. Ну точно, катастрофа какая-то. Меня все так называют. Ну вот, мой долг свершился. Я катастрофа. Блин, ребята, все дело на жопу. Короче, я сняла это. Я буду... Давайте отрежем зеленый. Я хочу зеленый кошелечек. И зря я вот так вот сделала. Ну да ладно. Отрезаем нашу ткань. Складываем ее вместе, типа кошелька. Ну, это же и будет кошелек. Мы отрезаем половинку. Ну, давайте дальше. Начнем с той стороны, где плохо видно мне. Вот. Переворачиваем. Отмеряем снова изоленту. Тихонечко, не надавливая, снова делаем еще один стрих, еще один, и на этом заканчиваем наш третий слой. Главное, чтобы ножницы не прилипли и не испортили мне весь отличный подарок. Вот, начальная стадия идет нормально. Аккуратно вот так вот залепливаем мы. Раз. Вот так. Заматываем между нашими двумя и заканчиваем на этом еще один слой. Еще один слой нашей сумочки готов. Нам осталось еще боковой слой. Я отрезала. Фу, ребят.
ребята, простите, у меня тут изолента немножечко прилипла к столу внизу. Вот я и распаниковалась. Вот так. Вот осталось последний край. Берем ножницы. Вообще, желательно, чтобы подстраховаться сейчас. Я закончила объем нашего кошелька. Теперь надо начало отрезать, а низ у нас запаян. Низ у нас хорошо запаян. И такой вот мини-кошелечек у нас получился. На крайний случай я его сейчас еще раз все умотаю, чтобы не порвалось. То что, бумага. Накладываем слой. Так, ребята, слой не получилось. Я сошла с дистанции. Так, буду как по старинке держать и наматывать. О, все, нормально. Так, опять зашла. Ну, ничего не страшно. Так, подождите, ребята. Вот так. Все. Первый слой готов. Осталось еще 3. Сейчас, подождите. Ребята, вот я обмотала весь наш кошелек. Вот он у нас. Блин, ножницы затупились почему-то. Ну вот, короче, вот так вот у нас с вами получилось. И теперь приступим рисовать узоры. Сейчас нам понадобится линейка. Да, без линейки у меня дело идет как на жопу. Теперь, чтобы не было скучно, черным мы рисовать не будем. Я буду рисовать ручкой, той, которой я делала в видео. Приступим. Я беру линейку, делаю толстые полоски. Вот так. Вот так. Теперь делаем по клеточкам. Одну сторону розовой. И давайте продолжать. На боках я решила начать тоже розовым, потому что сейчас я буду здесь тоже делать, поэтому надо поставить монетки. Вот я и поставила их. Также по бокам надо совмещать клетки. Так, что я скриворучкила. Все, пишет. Давайте рисовать наши эмоджики в ряд. Сейчас я нарисую и покажу. Ребята, я тут поработала и сделала вот такой вот кошелечек со смайликами. Вот такие смайлики, тут такие же смайлики. Вот такая прикольный кошелечек у меня получился. А также в прошлом видео, посмотрите, я там 3 кошелька эмоджи написала. Вот такие у меня прикольные мини-кошельки и самый большой кошелечек.
Та-да-дам. Сейчас подождите, я сделаю еще пару штрихов. Ребята, простите, но как-то идея с моджиками мне не очень понравилась. Поэтому я обернула кошелек в эту же кожаную пастель. И сейчас я нарисую там какой-нибудь... Хочу, чтобы мне получилось как-то изысканно. Ну и поэтому я взяла бежевый карандашик. Оранжевый карандашик, я буду рисовать тыкву. Чтобы было как-то по-хэллоуински. Сейчас я вам покажу, как оно все у меня получилось. Сейчас покажу, что получится. Ребята, я вернулась, и сейчас я вам покажу, что у меня получилось. Смотрите, кошелек Хэллоуин. Вот такая тыква, свечки у меня, вот эта летучая мышь, призрак получились. Сейчас я еще кое-что добавлю. Типа ветер дует. Это темнота. Нарисую гирлянду такую. И напишу сверху большими выразительными буквами. На. Вот. Такой у меня кошелечек получился. Хэллоуин. Такой милый кошелечек у меня получились. Все 3 кошелечка выглядят очень прикольно. А особенно мне понравился вот этот большой кошелечек Хэллоуин. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Это был канал Анимика Юлиника. Всем пока.